Таразе штормовой ветер оставил без света больше сотни домов. Пострадали от стихии в основном частный сектор. По словам руководства жамбылских электросетей, виной всему стали сухие ветки деревьев, упавшие на линии электропередач. Всего за последние сутки учреждение приняло 115 заявок от жителей областного центра. Незначительные повреждения, которые имели место на высоковольтных линиях в районах области, устранили сразу. Сейчас работники предприятия приводят в порядок так называемые воздушные линии и обещают, что 50 абонентов, которые все еще остаются без электричества, получат его в ближайшее время. Напомню, порывы ветра в некоторых районах Жамбылской области достигали 30 метров в секунду, из-за чего накануне в регионе было объявлено штормовое предупреждение.